Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Владимир Маршак, аудитор, бухгалтер, налоговый консультант. И сегодня я хочу с вами поговорить о подоходных налогах, дать полезные и важные рекомендации для индивидуальных предпринимателей и наемных работников и поговорить о некоторых мифах, которые более вредные, менее вредные, которые связаны и циркулируют, особенно среди русскоязычной публики в Израиле по поводу подоходного налога. Прежде всего, подоходный налог, каким образом он считается. То есть ступени подоходного налога, на иврите это называется мадригот мас, до определенной суммы 10%, 14%, 20%, 31%, 35%, 47% и до 50%. То есть в зависимости от вашего дохода высчитывается мас ахноса, и, соответственно, то есть налоговые льготы. Есть налоговые льготы, есть то, что называется налоговые баллы, накудот зику, новые репатрианты получают их больше, то есть в зависимости от детей. То есть система такая, то есть сколько вы должны заплатить и минус, соответственно, налоговые скидки, о которых я поговорю дальше. Теперь, то есть первый очень распространенный миф, который на самом деле он не вредный, который говорит, что в Израиле очень много платят подоходного налога. На самом деле это не так. То есть не потому, что в Израиле люди освобождены от подоходного налога, а потому что у многих, то есть налоговые скидки больше, чем подоходный налог, который они должны заплатить. На самом деле, по статистике, более 50% населения Израиля вообще не платят подоходный налог. И, тот, кто действительно много платит подоходный налог, то есть это 10% от населения Израиля, которые действительно зарабатывают больше. Теперь второй миф, о котором я хочу поговорить, то есть он очень вредный миф, и многие, которые верят в него, то есть есть проблемы. То есть, что мне плохо зарабатывать больше, потому что если я буду зарабатывать больше, я буду платить больше подоходный налог. На самом деле это неправильно. Дорогие друзья, зарабатывайте как можно больше. То есть, чем больше ты зарабатываешь, тем больше у тебя получается доход нетто. Соответственно, то есть действительно мадригот мас, то есть на каждый следующий шекель ты, может быть, получаешь нетто меньше, но чем больше доходов, соответственно, я имею в виду, чем больше доход бруто, тем больше доход нетто. Теперь поговорим о индивидуальных предпринимателях и наемных работниках. На самом деле и налоговые скидки, и, соответственно, налоговые ступени у индивидуальных предпринимателей и наемных работников, они одинаковые, но очень и очень сильно отличается именно подход, есть очень много важных нюансов. И когда мы говорим о наемных работниках, на самом деле с них снимают мас ахносу, то подоходный налог, им не нужно самим это дело платить, и на самом деле большинству наемных работников не нужно подавать годовой отчет, потому что подавать годовой отчет нужно с доходом там больше 50 с чем-то тысяч шекелей. И что получается, что если наемный работник переплатил подоходный налог, то соответственно и не подал на возврат, то есть не подал годовой отчет, то что происходит? То есть после 6 лет эти деньги теряются. То есть есть очень много случаев, когда наемному работнику полагается возврат налогов, как правило, если он работал на 2 и более работах, часть года работал, часть года не работал, есть битух хаим, страхование жизни, машканта и так далее. То есть то, что моя очень-очень важная рекомендация, что прежде всего наемному работнику нужно обязательно проверить
действительно он переплатил подоходный налог, и если переплатил, то возвратить и сделать это в течение 6 лет очень и очень важно. То, что касается индивидуального предпринимателя, то там другие совершенно моменты. Почему? Потому что каждый индивидуальный предприниматель подает годовой отчет, и, соответственно, то, что важно, очень важно индивидуальному предпринимателю, то есть, во-первых, списывать затраты, то есть налоговая база для индивидуальных предпринимателей, она строится на доходе минус расход. И, соответственно, то есть очень и очень важно внести правильные расходы, действительно посоветоваться со специалистом, проверить с рой-хешбоном, который вас ведет. Потом действительно проверить, все ли налоговые скидки учтены. И на самом деле, то есть это могут быть как у наемного работника, то есть действительно внесены ли дети, то есть на которых полагаются налоговые скидки, например, окончание высшего образования и так далее. Но на самом деле у индивидуального предпринимателя есть вещи, то есть которые действительно он может как бы инициировать и тем уменьшить налоговую базу. Например, то, что я очень-очень люблю и очень рекомендую всем, то есть это Керен Иштальмут леацмаим, то есть такая программа, которая дает освобождение до 18 тысяч вкладов в год, дает освобождение от налога от прибыли и дает также скидку в массах насе, то есть это пенсия, то есть то, что важно действительно наемному работнику, индивидуальному предпринимателю, то есть это действительно, что у него его ведет хороший специалист рой-хешбон, который действительно учитывает его расходы, то есть с которым постоянно есть взаимодействие, особенно перед подачей годового отчета, что действительно все налоговые скидки, которые нужны, они внесены. И, дорогие друзья, я надеюсь, что я дал несколько полезных рекомендаций и в определенном смысле, то есть дам вам пищу для размышлений. И с вами был Владимир Маршак, аудитор, бухгалтер, налоговый консультант. Ставьте, пожалуйста, лайки, пишите комментарии и шаббат шалом.